Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Эзотерика для тебя. Друзья, мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня в этом видео поговорим о том, что в марте ни в коем случае нельзя делать. Иначе вы будете постоянно терять и деньги, будут проблемы со здоровьем, с отношениями, с работой и так далее. Поэтому обязательно просмотрите это видео до конца и примите обязательно меры и сделайте выводы. Ну а прямо сейчас ставьте лайк этому видео, а в комментарии напишите: у меня денежный март, он мне несет здоровье и благополучие. Прямо сейчас заставьте сами себя провести эту практику. Чем больше вы произносите созидательных слов, тем быстрее это приходит в вашу жизнь. Поэтому обязательно напишите, лень писать все, напишите хотя бы денежный март. Это вы уже якорите, чтобы действительно в вашей жизни открылись денежные потоки. Так все же, что же нельзя делать в марте? Вы знаете, март — это у нас с вами что? Не только первый месяц весны, и мы все с радостью его встречаем, но это и месяц перемен, новых возможностей, возрождения. Знаете, сейчас все просыпается, и вот правильно нужно сонастроиться с энергией природы, потому что очень важно, что мы с вами созидали, что мы с вами творили. А для этого нужно понимать и знать, что ни в коем случае не стоит делать, чтобы сохранить свое благополучие и избежать любых финансовых проблем, ну и, конечно же, все, что касается нашего здоровья. Кроме того, ввиду того, что у нас идет энергия марта, она достаточно сильная по своей энергетике, но и в то же время очень много приходит идей, всевозможных задач, желаний и мечтаний появляется у людей. Здесь ваша задача продумывать стратегию. То есть, если вы что-то задумали, то это не значит, что вот прямо сейчас по щелчку пальца вы начинаете двигаться и внедрять это и реализовывать. Первое, что вам нужно прописать четкий план действий и проанализировать все риски. Конечно же, очень сложно сейчас в наше время проанализировать все, что можно и не можно, но очень важно, чтобы вы в марте не делали спонтанных финансовых каких-то действий, потому что они просто-навсего могут привести к потере средств. Кроме того, в вашем окружении могут быть люди, которые будут вам говорить о том, что это все ты правильно делаешь, вкладывай деньги, делай и так далее. Не спешите. Если вам ваша интуиция подсказывает, что не время, возможно, сделайте паузу. Действительно, изучите, например, тот же рынок, изучите конкурентов, изучите те факторы, которые, возможно, повлияют на вас в будущем. Здесь в марте вообще... Знаете, вот она энергетика сильная, и очень часто бывает так, что люди начинают что-то делать, и после этого им не хватает энергии, они это бросают. Вот здесь очень важно, чтобы вы вот эту энергию не бросили, а начали дальше двигаться. Кроме того, избегайте любых неразумных трат, которые будут появляться в марте. То есть, например, может быть такая ситуация, что к вам придет подруга и скажет: ой, смотри, какие вещи, чуть ли не за 5 копеек, давай купим и так далее, или в складчину купим и так далее. Не спешите, потому что вы в реальности не знаете, что вас ожидает дальше. Поэтому лучше придерживаться здравого смысла, следить за своим бюджетом. Кроме того, очень важно, чтобы вы в марте уделяли внимание своему здоровью. Многие этого игнорируют, думая о том, что ой, я здорова, меня ничего не беспокоит на данном этапе, значит, у меня все чудесно. Это, конечно, все отлично, но вы должны понимать и то, чтобы достичь каких-то высот, нужно обязательно заботиться и о своем физическом, и о своем эмоциональном здоровье. Поэтому у вас могут проявиться в марте определенные симптомы, может быть переутомление, и все это может сказаться уже на вашем ближайшем будущем. Поэтому, если вы чувствуете, что что-то не так, обратитесь обязательно к врачу, не занимайтесь самолечением, потому что интернет, конечно, прекрасно, здорово, но, вы знаете, вы не врач, интернет также не врач, вы еще не знаете, как это лучше пройти, сдать анализы, возможно, проконсультироваться со специалистом, но не лезть в дебри интернета, потому что многие спешат за хайпом и готовы рассказывать все, что угодно, и даже писать статьи и так далее. Поэтому обращайтесь к специалистам. Кроме того,
Старайтесь на протяжении всего марта убирать из своей жизни стресс, тревогу, какие-то волнения, потому что вот этот негатив, он может сказаться на вашем финансовом состоянии, на вашем здоровье, на ваших отношениях, потому что в марте очень часто бывает так, что люди куда-то спешат, куда-то стремятся, и не проанализируя многие моменты, у человека появляется стресс, проявляется какая-то тревога, непонимание. Чтобы этого не было, не спешите. Кроме того, если вы постоянно переживаете, если вы нервничаете постоянно, начните проводить практики, не забывайте про прогулки на свежем воздухе. Это все поможет вам сохранить спокойствие и ясность ума. Кроме того, очень здорово, если вы в марте начнете планировать. Но не просто планировать 1, 2, 3, а начнете планировать на месяц, на полгода, до окончания этого года. Например, как вы будете встречать Новый год. Кто скажет о том, что нельзя планировать так долго, все меняется. Вы знаете, если вы хотите созидать, если вы хотите, чтобы, например, вы Новый год встретили в какой-то интересной компании, с любимым человеком, с какими-то изменениями в своей жизни, то именно март – это тот месяц, когда открываются определенные возможности. И вот это, знаете, надо как успеть зайти в определенный вагон, который вот-вот сейчас тронется, а не гулять по перрону. Вот это вам очень важно понимать и осознавать. Поэтому большая ко всем просьба. Обращайте внимание на те знаки, на те подсказки, которые будут вам давать Вселенная в марте этого года. И тогда вы сможете и сохранить, и приумножить и деньги, и свое здоровье, и благополучие, и так далее, и так далее. Но многие из нас желают, конечно же, что иметь? Иметь как можно больше денег, увеличивать свой доход. И вы знаете, это естественное стремление каждого человека. Но очень важно, чтобы вы именно в марте правильно формулировали свои желания, свои мысли, свои слова в отношении тех материальных или нематериальных благ, которые вы хотите привлечь. Потому что как вы думаете, как вы говорите, это все оказывает влияние на вас, на каждую клеточку вашего тела, обращаю ваше внимание. Поэтому, пожалуйста, первый шаг к привлечению материальных благ – это, конечно же, ясная и конкретная формулировка ваших желаний, ваших мыслей, ваших ценностей, ваших целей и так далее. Например, вы планируете покупать жилье или вам нужна сумма на путешествие. Вот правильно пожелайте этого. Не забывайте о положительных словах. Сейчас весна, сейчас начинает все цвести буйно. Старайтесь как можно гулять, соприкасаться с энергиями природы, солнца, вселенной, радоваться вот каждому лучику солнца, пчелки, цветочкам. Это очень важно, друзья, потому что таким образом вы сможете действительно привлечь вот те энергии, которые вам нужны. Даже очень бывает часто так, что у многих людей именно март является переломным месяцем, когда люди увольняются с работы, у которых случаются какие-то не очень хорошие ситуации, форс-мажорные обстоятельства, люди попадают, теряют деньги и так далее, и так далее. Так вот, чтобы этого не было, нужно все делать в правильном ключе. Так все же, чего не следует делать в марте? Первое, не стоит уделять внимание внешнему облику в плане именно каких-то радикальных изменений, потому что это будет наполнено энергией определенных перемен, и вы тем самым вы можете привнести, к сожалению, какие-то кардинальные изменения. Да, если вы из месяца в месяц не делаете стрижку, если вы из месяца в месяц красите определенной краской волосы, это одно. Но когда, например, у вас длинные волосы, вы решили чуть ли не подстричься на лысо, потому что вам что-то там взбрело в голову, или вы решили вы обычно, например, краситесь в каштановый цвет, здесь вы решили сделать себя блондинкой или в рыжий цвет. Вот таких кардинальных перемен, девочки и мальчики, не стоит делать. Перенесите это на другой месяц. Далее, не стоит открывать банковские счета, не стоит открывать все то, что связано с деньгами. Это тоже относится и банковским ячейкам, это относится если вы копилкам, это относится к новым каким-то приумножениям денег. Почему? Потому что энергия марта, она нестабильна. И вот если вы принимаете какие-то решения в спешке, это может привести вас к каким-то
нерешительным, нежелательным результатом. При этом в марте, возможно, вы не увидите, а в апреле, в мае это уже проявится в вашей жизни. Далее, не храните деньги дома. К сожалению, лучше, потому что именно этот месяц, это месяц март, это энергия очень много часто потерь. То есть бывает так, что вы решили какую-то определенную сумму денег сохранить дома. Неважно для каких целей. Или вы откладываете деньги на определенную покупку чего-то. Так вот, в марте лучше этого не делать. Лучше откройте в таком случае попросите кого-то из знакомых или носите, например, как вариант в своем кошельке. Но ни в коем случае не открывайте новый конверт для того, чтобы сохранить деньги для каких-то своих целей. Далее, в марте, дело в том, что март это время, знаете, вот переосмысления и переоценки отношений. Поэтому именно очень важно, чтобы для вас март стал временем примирения и разрешения тех или иных конфликтов, а не возмездия. Потому что когда вы стремитесь к мести или вы создаете какие-то новые конфликты, вы постоянно ссоритесь, ругаетесь, это к чему приводит? Это приводит к негативным последствиям. Вы теряете вот эти созидательные энергии со Вселенной, а это приводит к потерям с деньгами, с финансовым благополучием, с эмоциональным вашим состоянием, и это все сказывается на вас. Далее, что еще не стоит делать в марте? Не стоит посещать опасные места. Почему? Потому что именно в марте посещают такие вот места, у вас есть риск получить травму, где-то, возможно, упасть. Поэтому избегайте опасных мест, которые могут быть небезопасными для вас или для вашего тела. Также избегайте тех мест, которые вам не знакомы. Бывает так, что вас приглашают на какую-то вечеринку, и эта вечеринка проводится, Бог знает где. Вы даже не знаете и не предполагаете, потому что вы никогда ранее там не были. Вот именно в марте такие места не посещайте. Помните о том, что ваше здоровье – это главное, что у вас есть. Далее, в марте ни в коем случае не покупайте зеркала. Дело в том, что через зеркала, покупая именно в марте, вы тем самым можете привлечь негативную энергию. И вот покупая зеркала, вы знаете, что зеркало, оно сначала все принимает, накапливается, а потом начинает выдавать в тот мир, который его окружает. И именно в марте, ввиду того, что энергии непостоянные, ведет энергии обновления, и вы, купив зеркало в свой дом или кому-то в подарок, вы тем самым можете привнести не очень хорошие ситуации в свою жизнь. Далее, март это не самое благоприятное время для того, чтобы заводить новых питомцев или каких-то животных. Опять же, энергия марта, она нестабильна, и это может стать стрессом как для вас, для вашей семьи, так и для вашего нового питомца. Поэтому не спешите, подождите чуть-чуть. Да, март у нас длинный месяц, 31 день, но все же вы должны понимать и то, что энергия имеет очень важное значение. Далее, что не стоит еще делать в марте? Не стоит начинать ремонт на кухне и в спальне. Еще раз напоминаю, март это время энергии перемен. И если вы решили делать какие-то генеральный ремонт, да, глобальный ремонт в своей кухне, в своей спальне, лучше подождать до апреля. Что вы можете сделать в марте, чтобы не нарушить потоки энергии, которые идут из космоса? Возьмите, например, переставьте мебель или добавьте что-то из декора, какие-то декоративные элементы, но вот какие-то крупные кардинальные изменения лучше отложить на другой месяц. Будьте, пожалуйста, осторожны. Кроме того, не покупайте никаких лотерейных билетов в марте. Дело в том, что энергия этого периода, она непредсказуема, и удачи не будет на вашей стороне, а это приведет к потере, возможно, денег и разочарованию. То же самое касается каких-то глобальных покупок. Вообще до 25
5 марта не делайте никаких глобальных покупок. Это касается и покупки квартиры, той же машины, это касается также какой-то бытовой дорогой техники, заказа мебели. Дело в том, что, опять же, энергии нестабильны, и те решения, которые вы будете принимать в марте, они, как правило, не точны, и они, если приняты еще и в спешке, могут привести к нежелательным последствиям или неожиданным расходам. Поэтому лучше в марте начните планировать. Это очень важно. Далее, в марте не делайте никому денежных подарков, потому что энергия этого месяца не предполагает приумножения, прибавления или увеличения достатка. И, соответственно, вы тем самым, подарив кому-то деньги, вы тем самым можете отдать денежную энергию в чужие руки. Кроме того, избегайте каких-то серьезных денежных решений. Например, вы решили продать квартиру, продать дом, или, например, решили делать какой-то переезд в другую страну, в другой город и так далее. Не спешите именно это делать в марте. Подождите чуть-чуть. Поэтому, девочки и мальчики, подводя итог, хочется вам сказать о том, чтобы вы в марте были немножечко осторожными, не спешили, потому что спешка будет мешать только вам. Поэтому планируйте, мечтайте, делайте, выполняйте эти пункты, и в вашей жизни будет все прекрасно и чудесно. Кроме того, обязательно в комментариях к этому видео пропишите одну из следующих аффирмаций. Можете прописать одну. Первая, это касательно денег. Мы ее ставим в описании к этому видео, а вторая касательно здоровья. Вот то, что вам откликается, вы обязательно напишите в комментариях. Почему? Потому что таким образом вы запустите определенные процессы в своей жизни и привлечете это в свою жизнь. Друзья, прямо сейчас ставьте лайк. Ну а прямо на экране вы сейчас видите 2 всплывающих окна. Друзья, это следующие рекомендованные видео для вас. Нажимайте на то видео, которое вам на интуитивном уровне понравилось больше, и смотрите. Всех вам мыслимых, друзья, и немыслимых благ.